Ну вот, пришло время поговорить о кормах. Наши любимые собачки и кошечки едят исключительно только свежее мясо и вкусную кашу. Зимой беременные мамочки едят душистую люцерку, а овцы – сено. Ну и про витамины мы не забываем. Сегодня это вкусный кабак, а семечки забираем на посадку. Каждый день наши друзья пасутся, а малыши и ягнята пьют вкусное парное молочко. Ну и, конечно же, овцы зимой должны кушать зерно. И после всей этой кормежки хочется просто полюбоваться красотой.